takes the lead. Да. Блять, заебал. Так, где тебя там пиздит? Выходи на контакт. На ТП один. Арбалет. Blue team takes the lead. Хуя себе, блядь. Blue team takes the lead. ТП, блядь. Окей, блядь, окей, нахуй. Red team takes the lead. Blue team takes the lead. На магнуме, на арбалет идет. Трубы берет. Бля, здесь хп, сука. ТП посуд. Я. На магнуме. На магнуме. Я в трубе.
пиздец. РПГ берет. Это я, ты чё? Что у нас тут на 100 было? Было. Ты 20 хп оставил. На арбалете. Блять, не туда. Смотрю. Я Дженниус, а сказать? Бля, чуть до РПГ добрался, сука, влазил хуй пойми по каким, блядь, дебрям, блядь. Всё? Да. Зарядка бит. Знал. Надо выходить. Они у комнаты пасутся там в толчке. Ганни минус 100. Под сеткой. Взял, шоколенок. Да. На магнуме. А кто на 200? Если меня шарика, блядь, убью, пизда им нахуй. Не дай бог, блядь. В ТП полетел. Ой, блядь! Сука, у меня жопа так горит, это просто пиздец, блядь, 100 на 200 было!
В РПГ сидит. Открой. Вау! 5 минус седло, блять, пиздец. Пока на зарядку забери. На, я заберу. Забрали уже, что ли? Сусунок ебаный. Я. Да, она там сидела, да, блять, сука. Ой, блять, сверхразум, блять, это пиздец, блять, она там сидела, я, блять, не знал, сука. Бери. Где эти, блядь, разумиться-то нахуй? В толчке. В толчке 100%. Сейчас, блядь, туда схожу. Вода, вода. А нахуй. Да. Закончились. Еще один УТП там. Вон на арбалете. Блять, без комментариев. Хорош. Жесть. Два на центре. Дерьмо. А это ты? Да. Потом что сам побегаешь. Я в трубе. Застрял в хуй. Блять.
пошли на зарядки. Блять, они уже давно оккупировали Герцентом. Пога. Да, он там. Надо, блядь, успокоиться. Как жопа сгорела, и все, больше, блядь, хатка вообще не идет. Сейчас трубу выбрать. А где, блядь? На шарах. Да, там в РПГ один ждет. Открой дверь. А? Куда, блядь, на туалетах? Какую, блядь, открыть? Блять, сука, она гайд нахуй. Там арбалет был такой рикошет, пиздец. Просто отцовский, блять. Отцовский. Отцовский, да. На, блядь. Нормально. На. Два на ТП. Еще на магнум крутани. Почти. Блять, ну иди ты нахуй. Там же. Дерьма кусок собачьего, блядь. Blue team wins. О, блядь, это пиздец, это было интересно.